Водолазы МЧС обнаружили оба черных ящика на борту потерпевшего крушение в Охотском море Ми-8. Вертолет лежит на глубине около 10 метров. В ближайшее время воздушное судно достанут из воды, и только тогда самописцы будут демонтированы и отправлены на расшифровку. Ранее спасатели подняли из воды тела 5 погибших в катастрофе. Между тем, следователи приступили к опросу 11 человек, выживших при крушении Ми-8. Они могут прояснить, что же случилось на борту. По предварительной версии, у машины отказал двигатель. По факту ЧП возбуждено уголовное дело по статье «Нарушение правил безопасности движения и эксплуатации воздушного транспорта». Напомню, вертолет рухнул в море в субботу возле Шантарских островов. На его борту находились 16 человек.